Наталья Ивановна, здрасте. Здравствуйте. Как дела ваши? Ничего, хорошо, спасибо. Ваша температура Болеет, есть? конечно, болеет. С БК плюсом. Ребенок Я несовершеннолетний. в курсе знаю. Ну а что, в чем дело? Мест нет, вот вчера я приехал. Вчера приехали, сейчас 3 больных положений мы вчера вызвали. Они стояли еще с середины ноября на очереди. Ну, у меня БК плюс, у меня фиброзный, каверпозный, Я туберкулез. знаю. Из-за чайника вы меня выписали Нет, вообще? я вас лично не выписала. Не вы, но вы подписали выписку. Я и подписала выписку, ну, естественно, Ну, куда же мне деваться? Ну вот видите, вы как начмет этой больницы. Писала, Разве да. так можно? Наталья Ивановна? Мое мнение Вот. нет. Ну, а где справедливость? Наталья Ивановна, вот просто, честно сказать. Ладно бы я там какой пил бы, что-то делал. У вас Я только один вариант скоро. стараюсь, блин, а Ну, вот. слышите меня? Я вам сказала все, что вы слышите меня? Я вас слышу, Наталья Ивановна. Просто, блин, охотитесь как лучше, блин. Здесь сколько этого души нет. Вы сами это прекрасно знаете. Мы, блин, общими усилиями Не сделали. все решаю я. Ну понятно, что вы, блин, как бы не Ну, тот вы поняли человек. меня. Я понял вас. Ладно, Я извините. поняли. Что нужно сделать?